Всем привет, с вами Жек. Значит, осень, прекрасная пора вас. А в 10-бальной пробке в Киеве осенью можно насладиться вас вдоволь. Значит, в Киеве обычный вас дождь, ливень приравнивается к метеоритному вас. Потому что хер проедет. Значит, я уже даже научился, как определять вас, ну, по погоде уровень пробки вас. Значит, пасмурно 4 балла. Моросит 6. Соответственно, ливень вася 10 баллов. Параллельно вася с дождями вася, пробкам начал помогать, значит, Кличко вася, который начал делать дороги именно в тех местах, где по ним в это время вася есть. Конечно, скажу, неблагодарная вася работа. Вроде дело хорошее делаешь, но в пробке вася себе можно столько нового узнать, что ты охереешь. И еще, Виталий Владимирович, вы проверьте, потому что мне кажется, что строители вася ямы не заделывают, а тупо вывозят их за пределы города. Я, к примеру, вот ехал недавно в Черкассы, так там, Вася, была точно такая же яма, как была у меня во дворе. Вот. Еще, кстати, складывается впечатление, что строители, Вася, это сплошные садоводы. Потому что они реально вот ждут осени, чтобы класть асфальт именно в дождь, наверное, чтобы взошел быстрее. Вот. Дальше. Значит, появилась полоса общественного транспорта. Причем во время пробок общественным свой транспорт считает каждый второй. Просто это свинство, реально. Если ты уже едешь по этой полосе, будь добр, возьми пассажира. Как ни странно, Вася, но количество пробок в Киеве, Вася, связано напрямую с увеличением, Вася, представителей этой сексуальной нетрадиционной ориентации. А именно, Вася, этих пи***цев, которые паркуются посреди дороги, которые купили права и которые эти права им продали, Вася. Ну и бабы. По поводу баб. Я по себе просто знаю, что когда моя жена выезжает в центр, за ней в сторону центра тянется 8-бальная пробка. Я просто забыл, что она здесь. Ну, давайте будем оптимистами. Осень скоро закончится, дожди пройдут. Пробки рассосутся и наступит зима. А зима — это снег, это новые пробки. Потом придет весна. Слякоть, Вася, снег растает, проехать будет некак, негде и не на чем. Поэтому давайте ждать лета, пока все уедут, и пробки у нас будут только на выезде из города, Вася. С вами был Жека. Живите в пробку. Живите четко, Вася, и не косячьте. Пока. Малая, ну что ты дуешься? Сейчас пол-литра светлого тебя возьмем и все.